Дело в том, что история какая этой книжки? Это мой отец Дмитрий Яблонский, известный архитектор, доктор архитектуры, профессор, академик, умер в 2001 году. Но он много чем занимался, и одна из его начала, его деятельности, это было в Академии архит... архитектуры УССР. Он поступил аспирантом. И ему была дана тема. Тема была украинская архитектура. Смысл был такой, что после войны очень много было разрушено. И в рамках нов созданной Академии архитектуры, ее не было до этого, в 1945 году она была создана, было решено собрать все, что есть вот на Украине, систематизировать, выяснить. И вот он был аспирантом у академика Заболотного. И в результате этой работы получилась диссертация кандидатская. Он был один из первых вообще кандидатов архитектуры на Украине. Вот. Но настолько был интересный материал, этот, ну, по сути дела, теоретический, архитектурный, научный, что было решено издать книгу как альбом, как значит, вот такая вот книжка. Да. И была ну, эта работа переделана уже в такое вот издание академическое, профессиональное, и была, она была издана ну, кратенькая история, и по большому достаточно количестве экземпляров, 4 тысячи, 4,5 тысячи экземпляров, и она уже была, ну, то форма такая, да, книжки выходят, раньше они рассылались, часть примерников рассылалась по м, библиотекам, а потом остальное шло в, в, в ну, да, в продажу и так далее. Ну и случилась одна история. Дело в том, что в 1955 году, как раз в это же время, когда была издана эта книга, вышло известное постановление, ну, Хрущева, она называется, по борьбе с излишествами. И тогда, значит, это была разгромная очень деятельность. Очень много пострадало и архитекторов, и архитектура в результате пострадала, как мне кажется, очень сильно. Была такая переориентация на типовое проектирование, на экономию и так далее. И под это, под горячую руку и попалась эта книга. И она еще не была разослана по другим магазинам книжным. И она была уничтожена. Що в нашому житті не вистачає краси. Ми дуже заклопотані, дуже багато роботи. І люди вони забувають дивитися на красу, яка їх оточує скрізь. Дійсно, для нас стала дуже доброю традицією співпраця з студією Людмили Харарук. І ми пишаємося тим, що саме у нас проходять. Унікальні мистецькі концерти, проекти, які стали одними з найкращими, одними з найкращих у світському житті міста. Взагалі, співпраця із місцевими громадами є однією з складових місій нашого отелю. І в нас міжнародна сітка готелів по всьому світу. Ми сподіваємося, що цей проєкт приверне увагу громадськості людей, яким небайдужа українська культура. І мені здається, що саме період бароко він в українському мистецтві був найяскравішим, найцікавішим періодом розквіту взагалі культурного життя України. Тому для нас велика честь співпрацювати над цим проектом, і ми сподіваємося, що це лише початок та дуже добра продовження. традиція продовження Я нашої співпраці. Продовжен. Так. <різь> Добре, так, дякую. Дякую.